И снова всем здравствуйте. Очередной рабочий день. Сегодня первый день оттепели. Работать выехали втроем. По поводу 365-й Husqvarna я окончательно разобрался, в чем была проблема. При попадании снега воздушная заслонка на карбюраторе покрывалась тонким слоем льда. Пока этот лед не отогреешь, пила переливала, и работать ей было невозможно. Полтора часа времени, неполных 2 топливных бака на 365-й Husqvarna. Мы свалили полосу леса длиной порядка 60-70 метров, шириной 15-20 метров. Лес разный, попадаются крупные стволы, мелкие, ельник, все вперемешку. Пока разводим костер, у меня один человек спрашивал, я хочу показать, как сделана защита. Внизу квадрат 10 на 10, привернут к брусу. У меня привернут на 2 болта, но там 4 отверстия. К квадрату под углом, это надо уже вымерять относительно капота, приварен квадрат 5 на 5, сверху он полностью заглушен. Этот лицевой передний лист я готового не нашел, отверстие высверливал сам, разделен на 2 части. Нижняя часть крепится на петли, то пространство, где стоят фары, внизу открывается. Фиксируется
через 2 приваренных гайки. Вот этот лист полностью выезжает вверх с этих квадратов по прорезанным отверстиям. Защита со своей функцией полностью справляется. Единственный недостаток, который мне лично не нравится, это от вибрации трактора идет дребезжание. Я устраняю это, вставив вот сюда коврик.
Едут предпоследние березы. Очередной рабочий день подходит к концу. Заметно увеличился световой день. Время 10 минут 6. Сегодня неплохо отработали. Мы вывезли весь сваленный лес. По максимуму прибрали за собой территорию. Показываю вывезенный штабель. Как минимум 30 кубов мы сегодня вывезли. На этом у меня все. Удачи всем трудягам во всех начинаниях. Счастливо.